사이렌 소리를 듣고 분주히 움직이는 군인들. 그들은 지시에 따라 숲속의 한 지점을 경계합니다. 빠른 속도로 이들에게 다가오는 정체불명의 존재들. 조용한 숲속에서 그들을 노리는 건 대체 무엇일까요? 1개월 전 모스크바의 한 고급 레스토랑. Чем ты на самом деле занимаешься? 특수부대 요원인 올레그는 У нас в армии, конечно, покруче стало, но не настолько же. Что тебя смущает? Ресторан? Я могу сказать, мне не жалко. У меня семья не бедная. Где служил? 45-й полк Кубинка. Спецназ ВДВ. Вау, ВДВ. Крутой парень, да? 소개받은 여자와 함께 즐거운 시간을 보냅니다. 그 시각 파리에선 갑자기 비행기가 추락하고 세계 곳곳에 전력원이 끊어지는데요. Это что? 수상함을 감지한 올레그는 급히 호텔 로비로 향합니다. Потеряны все коммуникации с большинством населенных пунктов России. 긴급 속보를 보고 а버지에게 전화를 걸지만 Но и с остальным миром не отвечают телефоны, телеграф, радиосвязь, узлы интернета. 연락이 끊긴 마을로 향하는 군인들과 기자들. Первое, что делаешь, показания все. Главное радиация. Ничего не видно, никакого света. 이상하게도 그곳은 불빛 하나 없이 캄캄합니다. Вся эта условная линия перекрывается как граница. 이들은 그곳을 격리구역이라 부르는데요. 조용히 그곳을 정찰하던 이들은 마을 사람들이 전부 죽은 것을 발견합니다. Мертва уже несколько часов. 반항의 흔적은 전혀 없었고 Ужин на столе. Понимаете, случилось внезапно. Людей застало кого зачем. Тогда где она? 어둠 속을 홀로 정찰하던 한 요한. 괴한에게 갑작스러운 공격을 받고 결국 놓쳐버리고 말죠. Не понимаю, мы же не могли не попасть в него. Только сегодня. Ты успел увидеть, кто стрелял? Автомат выхватил, сразу фонарь в глаза, ничего не видел. И потом сразу выстрел. 이후 한 달이 지났지만 격리구역에 대한 조사는 진전이 없습니다. Более 100 миллионов жителей нашей страны считаются пропавшими без вести. Данные до сих пор уточняются. Тем временем властями рекомендуется сохранять спокойствие гражданам. 구역 밖 생명의 원안에 있는 사람들은 패닉에 빠졌고 Тем не менее, призывы властей были проигнорированы частью религиозно настроенного населения. 남자들은 징집 명령을 받습니다. Юра, что они говорят? 치매에 걸린 어머니를 돌보는 유라도 마찬가지인데요. Позвони отцу. Папа умер, мама. 3 года назад. Вернусь поздно, если что, зовите Свету. 아버지가 죽은 것조차 기억하지 못하는 어머니를 두고 가기 힘들었지만 Давай. 결국 유라는 집을 나섭니다. 경계에 위치한 부대로 찾아온 정보부 중령 오스몰롭스카야. Подполковник Осмоловская. Прошу простить меня, если застала вас врасплох. Штаны, надеюсь, все успели надеть. А если не успели? Если не успел, с голой задницы послушаешь. 그녀는 군인들에게 현재 상황에 대해 브리핑하는데요. И все за пределами так называемого круга жизни погрузилось в темноту. Россию. А также на достаточно большую часть Финляндии, Эстонии, Латвии, Белоруссии и Украины. Разведгруппы, отправленные недалеко в карантин, доложили о схожих ситуациях во всех населенных пунктах. Мертвые гражданские и несколько контактов с неустановленным врагом. 격리구역의 가장자리에 간 정찰팀들이 몇 구의 시체를 가져왔고 Вскрытия показали, что смерть наступила в результате отравления эндогенными нейротоксинами, то есть произведенными внутри организма. 자신들의 몸에서 만들어진 신경독에 중독된 상태였다는 것이죠. Наша приоритетная цель – получить всю возможную информацию, продвигаться внутрь карантинной зоны. 하루빨리 영토를 되찾아야 합니다. 5 разведгрупп, ушедших далеко в карантинную зону, и 70 танков. Связь потеряна. 설명을 들은 군인 중엔 올레그와 유라도 있었습니다. Что-то МЧСники опять копошатся. Да, медикаменты привезли, походу. Не нравится мне этот лес.
Такое ощущение, что из него все время кто-то смотрит. 바깥에서 잡담을 나누던 도중 Доктора привезли. Покажите, где нам разместиться. Алена? 지원을 온 의사이자 올레그와 만났던 알리오나를 만나게 됩니다. Быстро в укрытие. 그 순간 갑자기 사이렌이 울리고 Множественные цели были обнаружены на расстоянии 3 километров. Приближаются. Намного крупнее человека. Замечено сильное электромагнитное излучение. 그때 구역과 가까운 기지에 불이 꺼지고 Майор, они идут к вам. 500 метров. Приготовиться. 무서운 속도로 다가오는 짐승들. 곰들의 습격에서 가까스로 살아남은 올레그. Все, братан, живой. Я уже думал, тебе башку отгрызли. Охренеть, это все-таки ты. 알리오나에게 진찰을 받으며 그동안의 회포를 풉니다. А я просто не хотела портить прекрасный вечер. Парням лучше думать, что девушка беззащитна. А я к тебе, может быть, вечером зайду. Проведаю. Как сотни медведей могли целенаправленно атаковать аванпост? 그 사이 사건의 진상을 파악하는 중령. 이를 도울 사람으로 센서들을 언급합니다. Слышали про сенсов? События якобы открыли сверхспособности. Я как раз занималась их изучением. Их разум принимает информацию, как рация принимает сигнал. Но что это за информация, мы расшифровали. 그들 중 가장 강한 사샤는 Но он пострадал при исходном событии. 모스크바 국립병원에 입원한 상태였는데요. Я Женя. 이들아는 자가 시켜서 왔다는 쟤냐? Первая волна уничтожила всю электронику. Вторая запустила механизм самоуничтожения биологических организмов. Третья, все, кто остался в карантине, нападут на нас. 파장을 만들어 사람들을 통제하는 존재를 찾아달라며 부탁을 건네죠. Ты поможешь найти того, кто ими управляет. Ты должен был его увидеть. Не хочу. Кто-нибудь уведите его! Задержите его! Как он сюда попал? 놀랍게도 제냐는 그의 눈에만 보이고 있었습니다. Вот он стоит, вы что, издеваетесь? Я позову врача. Мне не надо было проникать в больницу. Мне достаточно было проникнуть сюда. Колонии приготовиться к отправлению. Ворон-1 готов. Гриф-1 готов. Графа-1 готов. Москве привет. 다리를 다친 올레그를 제외하고 유라와 다른 군인들은 함께 격리구역 안에 들어가는데요. 그 안에서 파괴된 탱크와 날아간 포탑. Впереди полная разруха. Мост уничтожен, колонии дальше не проехать. 그리고 초토화된 건물들을 발견하죠. Целью которой было изучение обстановки в карантине и повлекли новую волну беспокойства. 이들이 찍은 영상은 생존자들에게 공개되고 패닉에 빠진 사람들은 폭동을 일으킵니다. Правительство молчит. Только все больше военных в город присылает. Мы имеем право знать. Мы люди, нам страшно. Все чаще сообщают о погромах в магазинах. 정부는 이를 진정시키기 위하여 서둘러 올레그와 유라가 소속된 정찰팀을 격리구역 안으로 보냅니다. Надо действовать, несмотря на то, что риск ошибки велик. 임무 중 부상자가 발생하고 그를 치료하기 위해 알리오나도 구역 안으로 오는데요. Не, ну забирать, конечно, все равно надо. Не надо меня забирать, я тут нужен. Если заражение начнется, ногу надо будет ампутировать. 유라는 지내고 있던 건물 밖을 경계하던 중 Ты вчера снимала, как мы к дому подходили? 맞은편 건물의 문이 전과 달리 열려 있다는 사실을 알게 되죠. Твою мать. 리더와 함께 맞은편 건물로 간 유라는 Здесь кто-то был. Похоже, они приходят сюда за едой. 이를 붙잡기 위해 계획을 세우죠. Поставим засаду. 그 시각 생명의 원한의 병원에 있던 사샤, Рад, что тебе уже лучше. 니드라는 사람이 그를 찾아옵니다. Женя говорил тебе обо мне. Все в порядке, я настоящий. Ты можешь найти того, кто ими управляет. Ты ведь видел его? Точнее, я не видел его лица, но я понимаю, о ком вы. Я не могу вам помочь, ясно? Здесь посторонний! 중령은 곧바로 군인들을 소집해 그를 경계합니다. Какого хрена
хрена вы делаете? Если он дернется, стрелять на поражение! 그러나 이드가 초능력을 써서 이들을 제압하고 Скоро здесь будет миллион таких, как я. И все они будут желать одного. 자신은 아군과 다름없다며 그녀 또한 설득합니다. Ты не человек, кто ты такой? В вашем языке самое близкое слово — Бог. 얼마 지나지 않아 그들이 친덫이 발동되고 Всем приготовиться к выходу. 맞은편에 있던 건물에서 어린 소년이 쓰러져 있는 것을 발견합니다. Он тут что, один? Ты хочешь сказать, что все это из-за излучения, которое сделало 160 миллионов человек послушными рабами инопланетян? 이드와 같은 외계 종족이 지구를 정복하고자 방사능을 이용해 인간들을 조종하려 했지만 실수로 생명의 원이라는 구역이 방사능에 노출되지 않았고 Я должен был передать команду на запуск излучения, когда Луна будет над Мировым океаном. Но я дал сигнал, когда Луна закрыла эту часть суши. Скоро они стянут все свои силы к границам круга и нападут на вас. Это будет началом третьей волны колонизации. Наша звезда должна была потухнуть, и мы искали, куда переселиться. Ваша планета – идеальный вариант. Солнце – молодая звезда. Планета еще долго будет пригодна для жизни. Я не знал, что ты еще выжил. Сука! 또한 이드는 중령에게 놀라운 사실을 전합니다. Попав на планету, оно начинает развиваться, нападая на все формы присутствующей там жизни, уничтожая или порабощая их. Так нам удалось избавиться от населяющей Землю развитой расы. Вы же в самом деле не думаете, что это люди построили пирамиды и подводные города? Что ты говоришь? 실은 자신들이 지구 침략을 위해 20만 년 전 심은 바이러스가 바로 Тебя как зовут? Степа. Мы тебя доставим в 인간이라는 사실이었죠. Вы наш совершенный захватчик. Идеальный вирус. Вы истребили коренных жителей и освободили нам место. У нас одна ДНК. Парни, внимание, внимание, я вижу группу людей. 이와 동시에 그들을 노리고 수많은 인간들이 다가오죠. 바로 방사능 덕에 외계인들의 포로가 된 인간들이었습니다. Откуда стреляют, Серега? Я отовсюду! Я и еще один прибыли на том корабле вместе с вирусом 200 тысяч лет назад. Я был уверен, что к этому моменту в живых остался только я. Но, видимо, я ошибался. 이드는 이들을 조종하는 게 바로 자신들의 우두머리라고 설명합니다. Его зовут Ра. Он их хозяин. Его нужно убить. Тогда я смогу взять контроль над ними и обезвредить их. Поэтому я здесь. Из-за Саши. Он может увидеть Ра. Да, слушаю. Да. Наша разведгруппа атакована. 대규모 공격으로 정찰팀 대부분이 목숨을 잃습니다. Ракета! Похоже, 7-я. Направление на Киров. Война началась. Они отступили. 적들이 잠시 퇴각한 사이 서둘러 이곳을 벗어나려 하는데요. Хотя ракеты мы пустили. В принципе, они знают, что нас надо выдергивать. Я еще ракеты видел. Что это значит, что за нами не придут? Ладно, спасаемся сами. Красные ракеты. Где были, Давид? 2 там и 1 там. Там, где у нас ракет не было. 4-я. Двинемся туда. То, что красных ракет не было, это еще не значит, что они... Но мы же будем рассчитывать на лучшее, да? Я помогу тебе войти в нужное состояние. 그리고 중령을 설득한 이드는 사샤를 통해 Ты должен услышать того, кто ими командует. 나가 현재 키로프에 있다는 사실을 알게 됩니다. Он там. Оттуда он и руководит. Врагами управляет такой, как он. Его надо убить, иначе круг жизни не выстоит. Товарищ майор, Москва атакована. 이와 동시에 모스크바가 공격받고 있다는 소식을 듣게 되면서 Значит, у нас очень мало времени. 서둘러 라를 찾기 위해 움직입니다. Подожди. Он меня видел. Я не позволю ему добраться до тебя, но ты должен остаться здесь. А Саша поехал во второй машине? Ра увидел Сашу и теперь знает, где он. Находиться с ним рядом опасно. 놀랍게도 이들이 전초기지를 떠나자마자 Огонь по аванпосту, огонь прицельный!
적들의 미사일 공격으로 기지가 파괴되죠. Какого черта? Ты знал, что так будет? Из-за тебя они погибли. Гибель всех этих людей на аванпосте была необходимой жертвой, чтобы спасти остальных. 가까스로 살아남은 유라와 오랴는 Юра! 무사히 올레그가 있는 팀과 만납니다. Рад, что жив. У нас тоже не густо. Это все, кто выжил? Че связь? Ни с аванпостом, ни с центром. 때마침 중령과 이드가 탄차가 나타나면서 Спасибо, хоть нас успели забрать. Мы вас не забираем. Уничтожить их командование. Аванпост уничтожен. С командованием связь потеряна. Стой! Отставить! Он на нашей стороне. 이들은 함께 나가 있는 키로프로 향합니다. Въезжаем в город. Почему мы не встречаем сопротивления? Он думает, я погиб на аванпосте. Но чем ближе мы к Рате, меньше сил у меня. Уверен, что он не оставил себя без охраны. 근처에 다다르자 Впереди гражданские, они вооружены. 수많은 적들이 앞을 가로막는데 Вперед пошел! 무력을 이용해 방어막을 뚫고 Едем прямо к небоскребу. 사자가 본 건물에 다다르죠. Сейчас он бросит на вас все, что у него есть поблизости. Мне нужно время. Я возьму с собой несколько бойцов. 이드는 유라를 포함한 군인들 일부를 데리고 라를 찾으러 향하고 Итак, они скоро будут здесь. 나머지는 로비에 남아 그곳을 지킵니다. Огонь! Сука! Они повсюду! 허나 건물로 몰려오는 적들은 너무나 많았고 Уходим наверх, там у нас больше шансов. Давайте, соберем как можно больше этих засранцев. Для меня было честью служить с вами, парни. 결국 로비의 방어벽도 뚫리게 됩니다. 그 사이 라와 마주한 이드와 유라. Сейчас. 격투 끝에 라를 처치하는 데 성공하고 이드의 능력으로 조종당하던 인간들도 힘을 잃습니다. 모든 것이 해결되었나 싶던 그때 Вы будете делать то, для чего были созданы. Убивать. 이드는 살아남은 그들을 이용해 곧 도착할 제 동포들을 죽이고 Когда они прилетят, вы убьете их всех. Я покажу как. Почему сейчас? Ты же мог отменить излучение, разве нет? Но тогда изначальный план был бы нарушен, и корабль перешел бы в защитный режим. 이들에게 신으로 추앙받으며 새로운 문명을 세울 계획이었죠. Вы веками верили в существо, которого никогда не видели. Теперь ваш бог будет всегда с вами. Только ты не бог! Ты дьявол, да? 그를 죽여보려 하지만 Простите. 애꿎은 중령만 목숨을 잃게 되고 Вот о чем я говорил. Даже в таких слабых особях, как он, сильна жажда убийства. Стой, Олег, нет. Ты чё, Юр? Без него у нас не шанса на победу. 곧 다가올 외계인을 막고 보자는 유라와 당장 죽여야 한다는 올레그의 의견 충돌. Здравствуй, сынок. Хочешь убить меня? 쏘지 못하고 망설이던 그때 결국 제냐의 희생으로 이드는 최후를 맞이합니다. 마침내 등장한 최종 보스. Теперь нам точно конец. 그런데 Где они? 함선의 문이 열렸음에도 아무도 내리질 않는데요. Пошли. Все равно, все сдохнем. 다친 유라를 제외한 세 사람은 직접 내부를 확인하러 갑니다.
그 안에 잠들어 있는 수많은 외계인들. 올레그가 손에 들고 있던 나의 장치의 함선 시스템이 반응하고 Это кислород. 그들에게 산소가 주입되면서 곧 깨어나려 하는데요. Видимо, Ра должен был их разбудить. Это таймер. Да и патронов не хватит на всех. Давайте не дадим ему проснуться. 기지를 발휘해 대부분의 배관을 부순 세 사람. Это последнее! Просто бор! 마지막 대열을 남겨두고 그곳에 어린 외계인들이 들어있다는 사실을 깨닫습니다. Это что, дети? 결국 이들은 배관을 부수지 못하고 깨어난 어린이들과 마주하게 되는 세 사람의 모습을 끝으로 영화는 끝이 납니다. Tell all the children they can't ignore while you say